Здравствуйте, дорогие друзья. Мы говорим сегодня о том, чтобы мы были человеком позитива, человеком позитивной энергии. Один из способов, как быть человеком позитивной энергии, это принять для себя решение, что я хочу стать оружием улучшения для всех, с кем я буду сталкиваться. То есть вы можете принять для себя решение и начинать просто идти и жить своей жизнью с такой целью, сделать кого-то лучше. Сделать кого-то лучше. То есть, если это обозначает, что если кто-то имеет какие-то недостатки, что вы будете помогать этим людям, вы скажете им на самом деле, что у них не так, и как им улучшить это. Я лично, у меня бывают такие случаи с членами нашей церкви, когда я вижу девушку, молодую, красивую, но у нее не та прическа. Я так ей говорю, что, было бы лучше, если у тебя будет другая прическа. Или, допустим, она одевается какой-то стиль одежды, который ей не подходит. Но многие люди боятся говорить истину друг другу, потому что они думают, может быть, не воспримет, может быть, не так поймет и так далее. Но если вы человек, который принял для себя решение, что я хочу улучшать всех, с кем я встречаюсь, я хочу помочь каждому человеку стать лучше, то вы не смущаетесь о себе, вы не переживаете о том, как они обо мне подумают. Значит, вы сосредоточены на себе. Если вы будете думать о том, как они о вас подумают, значит, вы о себе думаете, значит, вы на себе фокусируетесь. Но если вы фокусируетесь на то, чтобы улучшить другого человека, вы не смущаетесь от того, что не так поймет, или он не так подумает обо мне, а вы не о себе думаете. Библия говорит, чтобы мы думали о других больше, чем о себе. Поэтому, когда вы видите чем-то, чем вы можете помочь человеку, другому улучшиться, давайте, сделайте это. И даже если этот человек это не поймет вначале, в конце концов, потом он все равно поймет. И потом поблагодарит вас за то, что вы говорили ему или ей истину. Давайте будем человека, через который другие становятся лучше. До завтра.